Вот такая сегодня скромная рыбалка. Поплавочная рыбалка на Волге. 7 сентября. Ураганный ветер. В том числе 1,5-часовой страшнейший ливень. Но тем не менее клевало. Тем не менее улов есть, и все хорошо. Волжская уклейка, волжская плотва, волжская густера. Подробности на странице в описании этого видео. До встречи, друзья! Клевало и хорошо!